Первое время, как мне тяжело было соглашаться, я все время, ты мне всегда говорил, типа, не залезай, пусть сами продают. Я все лез продавать, короче, и потом на себя это одеяло тянул. Это моя продажа. Это моя продажа. Что он сделал для того, чтобы продать? Да. Когда нанимаешь там 5 человек, это один этап, да, там. Когда ты уже нанимаешь 10 человек, это уже другой этап. 20-й уже другой, там, ощущения другие. И ты сам, получается, не готов работать, у тебя дискомфорт, все время дискомфорт какой-то был, да, там, вот первое время, пока мы учились работать с большой командой, такой конкретный нервоз.